Сегодня мы пришли сюда. Детки выбрали эту площадку. Приехали двойняшки на самокатах, а Никлас приехал на велосипеде. И что нашел Элиас? Покажи. Неужели здесь лужа? Какая большая лужа, да? Да, это лужа. Кто нашел лужу? Я. Первый нашел я. Только не ходите туда, да? У вас нет резиновый сапог? Ты хочешь резиновые сапоги? Ну, в другой раз мы их оденем, хорошо? Мы же на самокатах пришли покататься. Вы сами выбрали эту площадку? Мы, конечно, не будем там на самокатах кататься, да? Здесь опасно для маленьких. Ну, просто так можно побегать по этой площадке. Что вы делаете? Камушки бросаете? Да, а я что? Йоу! Аккуратненько. Палочка. Аккуратненько, не заходите только. Мама, это мута. Да, это грязь, мута. Лукас, сейчас пойдем домой. Ножки намочишь, пойдем домой. Только в резиновых сапожках можно по лужам ходить. Да. Все. Нет, Зайка, не надо. Зачем ты бросил ее туда? Мы ее доставать не будем. Здесь и правда грязь. Никлас правильно говорит. Что там? Палочка поплыла. Моя! Да. Хотели прийти на эту площадку, побегать. Оказалось, вас лужа больше заинтересовала, да? Нет. Надо полить тут. Лужа специально для вас. Лужа специально для вас, да, здесь? Для да, супа. Правильно я сказала? Нет, какой же суп? Это грязная лужа. А что это такое, что белое? Не знаю, там всякий мусор. Сюда же люди ходят. Лукаса свой способ. Лукас будет быстрее всех. Правила. Слушайте Никласа. О-о. Это заново. Не больно? У нас пошел дождик, мы переместились на другую площадку. Здесь, если сильный пойдет, можно будет спрятаться. Лукас, так не надо идти. Аккуратненько. Ну, что дальше, Лукас? Ты один хочешь? Никак? Молодец, не торопись только.
Тихонечко. Дождик прошел, и снова выглянуло солнышко. Когда солнышко светит, оно так греет. Можно снова куртки снять. Аккуратненько. Молодцы. Не торопись. Аккуратно. Подожди, пока Лукас уйдет. Не надо разом ложить. Вот так. Аккуратно. Да. Торопиться никуда не надо. Молодцы. Научились на этой площадке забираться наверх. Такие тучи еще там, да? Может, снова пойдет дождь? О, какая туча. Но мы гуляем в любую погоду. Ну и, конечно же, надо покататься на качелях. Еще? А Элиас на таких качельках. Здорово? Чёрный. Да. Зелёный. Лукас. Полёт наверх. Нравится? Ты устал? Да. Нет?